В лесу родилась ёлочка. Эту историю пересказывает Марина Ивановна Цветаева. У меня в лесу царит ночь, из нее меня везут прочь. Мнилась мачтою морской быть, а теперь под мишурой выть. Серый заяц Дон Жуан трус, опустел капкан моих глаз. Вы больны теперь не мной, пусть не прощу да отпущу вас. Прибегал ко мне седой волк, волчьим глазом волновал вор. На Калужской ох, ямщик лих, а под полозом не скрип, всхлип. Усмехнется с топором гость, станет в сердце забивать гвоздь, чтоб не вздумала стареть, добр, чтоб успела умереть до. Мне игрушкой для детей стать, вон окно, где не хотят спать. Перезвон дешевых бус цель, не забудь, меня зовут Ель.